Здравствуйте! В этом уроке занимательного финского мы приведем 35 финских слов, заимствованных из русского языка. Уверена, что многие из них вы узнаете и без перевода. Начнем! Кони. Кони. Это слово происходит от русского «конь», но означает оно «клячу». Финский синоним – «какки». Нафта. Нафта. Оригинальное слово «нефть» означает «дизельное топливо». Роту. Роту. Происходит от слова «род», но означает «порода». Может относиться как к людям, так и к животным. Семен. Семен. Это семя, семена. Систи. Систи. От слова «чистый». Финский синоним «пухдас». Туска. Туска. Это слово происходит от русского слова «тоска». Таппара. Таппара. А это топор. Финский синоним «кирвес». Товара. Товара. От русского «товар». Тума. Тума. От русского слова «дума». Заодно и глагол «думать». Тумата. Тумата. Маякка. Маякка. Происходит от русского слова «маяк». Вести. Вести. Происходит от слова «весть». Означает сообщение, новость, информацию. Иккуна. Иккуна. А это от слова «окно». В старом варианте звучало как «аккуна». Другое возможное исходное слово – икона. Каску. Каску. Происходит от слова «сказка». Означает короткий веселый рассказ, шутку, анекдот. Кисели. Кисели. От слова «кисель» его же и обозначает. Кутрит. Кутрит. От слова «кудри» значение не поменялось. Латия. Латия. А этот глагол от слова «ладить» означает спланировать что-то, организовать, подготовить письменно. Лейма. Лейма. Происходит от слова «клеймо», но означает печать. Лусикка. Лусикка. От слова «ложка». Пиракка. Пиракка. От слова «пирог» значение не изменилось. Порука. Порука. От слова «порука» означает группу людей, либо во множественном числе может означать родителей. Ремонти. Ремонти. Это от слова «ремонт». Значение то же самое. Рамату. Рамату.
Это слово происходит от слова «грамота». И в русский, и в финский языки это слово пришло из греческого и изначально означало «письмо» или «письменность». Означает это слово «библия». Рукканен. Рукканен. Это от слова «рукавица». Значение не изменилось. Саапас. Саапас. Происходит от слова «сапог». Значение то же самое. Русакко. Русакко. От слова «русак». Значение то же самое. Вид зайца. Савотта. Савотта. Это слово происходит от слова «завод». Значение нынче немножко другое. Обычно означает «большие лесные работы». Тарина. Тарина. Это слово происходит от слова «старина». Означает «историю», «рассказ». Торакка. Торакка. А это от слова «таракан». Значение не изменилось. Толку. Толку. В основе этого слова русское слово «толк». Финский синоним «яркий». В принципе, значение примерно то же самое. Тюрьма. Тюрьма. А это от русского слова «тюрьма». В принципе, понятно и без перевода. Воро. Воро. От слова «вор». Значение то же самое. Финский синоним «варас». Лавка. Лавка. А это от русского слова «лавка». Магазин. Финское слово «кауппа». Сапуска. Сапуска. Это слово происходит от русского «закуска». Финский синоним «алкупала». Места. Места. От русского «место». В принципе, тоже понятно без перевода. Боньята. Боньята. Это глагол из разговорного языка, происходит от русского «понять». Финский синоним «таюта». Конечно, финский язык из русского. Пришло намного больше слов, нежели эти 35. Но давайте пока что остановимся на этом. Легкого вам обучения и хорошего Нового года!